Здравствуйте, мои дорогие любимые! Сегодня мы с вами погадаем на замечательную тему «Какая связь между вами?». Мы с вами посмотрим, какая связь между вами с загаданным человеком. Эта тема, конечно же, любовная. Темная ли связь, светлая ли связь, прочная или слабая, может быть. Дана ли она судьбой, эта связь? Или для испытаний, просто для того, чтобы какой-то опыт принять, а потом уже отпустить друг друга. Вот это мы будем смотреть, ну и перспективу, конечно же, ваших отношений. Гадать я буду на Таро неба и земли. У нас с вами будет 3 позиции. Первая карта покажет, что вы чувствуете к загаданному человеку. Вот. А дальше уже мы будем с вами смотреть, да, будем смотреть, какая связь, какой у вас, ну, так скажем, тип связи. Смотрите-ка я карту эту. Тип связи какой, да, и перспектива отношений. То есть первая у нас это карта, показывающая именно ваши к нему чувства, чтобы вы поняли, правильно ли вы выбрали позицию. В каждом своем видео я объясняю, что позиция выбирается по первой карте, не только по камушку, да. Конечно, многие там выбирают, допустим, по камушку, но это не означает, что ваша интуиция вас не подведет, понимаете? То есть вот не забывайте об этом. Итак, первая позиция у нас будет зеленый кальцит. Вторая позиция будет аура кварц. И третья позиция будет флюорит. Вот такой вот прикольный. Первая, вторая, третья. Те, кто еще не выбрал, ставьте на паузу, выбирайте. Потом переходите на свой тайм-код. А мы с вами начинаем с первой позиции. Остальные я пока убираю в сторону. Какая связь между вами? Какое будущее ваших отношений? Сейчас все узнаем. Итак, первый камень это у нас зеленый кальцит. Вот такой прикольный, интересный камень. И первая карта показывает ваши чувства к этому человеку. И мы здесь видим конфликт, да? То есть мы понимаем, что пятерка жезлов, она показывает, что вы боретесь с этим человеком. Причем какого рода борьба обычно бывает в такой карте, да? Когда люди в чем-то похожи, в чем-то одинаковые, и они начинают бороться просто друг с другом. Понимаете? То есть они начинают бороться за главенство в паре, за главенство в доме. Они свои мнения сталкивают друг с другом, да? Вы сталкиваетесь лбами с этим человеком. Возможно, вы оба ревнивые, оба такие задиристые, да? И карта показывает, что вы буквально с вашим партнером или партнершей на сегодняшний день соревнуетесь, но при этом испытываете страсть, испытываете влечение, но и сердитесь, естественно, да? То есть вот такая карта. Немножко даже, я бы сказала, эта карта эгоистичная. То есть вы больше любите не того человека, которого загадали, а скорее себя, да? А что этот человек вам чувствует? Королева мечей. Конечно, показывает, что сейчас человек холодно и строго к вам относится, хочет вам за что-то отомстить. То есть тоже сердится. Вот вы сердитесь на него, он сердится на вас. Вот. Карты обе ревнивые, но его карта более холодом обдает, а ваша более жаром. При этом он может вас даже игнорировать, этот человек, или она. И, соответственно, королева мечей очень часто намекает, что на чувства этого человека влияет какая-то женщина. И эта женщина враг для ваших отношений, да? То есть и об этом может карта говорить. И об этом. Так, смотрим. Какая у вас связь? Семерка пентаклей. А вот, кстати, эта связь реально очень многому учит. Это правда. Почему? Потому что она всегда показывает процесс выращивания, взращивания, да? И у вас очень может быть хорошая связь. Вы можете быть в будущем как будто бы созданы друг для друга.
серьезные отношения. Но для этого нужно семечко этих отношений посадить, пустить росток, ухаживать, вырастить, добиться серьезности как со стороны друг друга, да, именно доверия с обеих сторон, понимаете? Проверить 100 раз эти отношения, тогда они вырастут в большой красивый куст, и он даст свои плоды. Результаты будут. У вас хороший тип связи, прочный, долговременный. Вот. Для брака, да, но для этого нужно это все-таки как-то заслужить. Вот у вас слово «заслужить», да. Ваша связь, она именно заслуживается годами. Люди проверяют друг друга годами. Нужно научиться совладать с тяжелыми характерами друг друга. Нужно научиться находить подход, справляться с внутренними страстями своими. То есть, это все очень серьезно. Эта связь дает вам такую с обеих сторон проработку, какой бы вы ни видели, если бы не было этой связи. Ну, куда заведут-то эти отношения? 2 пентаклей. Ну, вы знаете, опять же, карта показывает, да, качели, но можно прийти к внутренней гармонии. И принцесса кубков даже, если возраст позволяет, может быть общий ребенок, да, очень приятный и нежный. Либо принцесса кубков — это любовь, внимание друг к другу, забота, нежность, романтика. Здесь есть перспективы и выровнять отношения, и их сбалансировать, и устаканить, сделать их более, да, стабильными, но только в случае, если вы стараетесь. То есть нужно прикладывать усилия. Без усилий вот просто так, само собой, эти отношения никуда не пойдут и не заведут. Вы будете только ругаться. Вот. Ну, такая первая позиция получилась. А мы идем с вами дальше. Позиции номер 2. Какая между вами связь? Будущее отношений, да? Акваура, кварц. И первая карта. Ваши чувства к этому человеку. Туз жезлов. Ну, конечно, туз жезлов показывает заинтересованность, страсть, увлеченность этим человеком, сильное к нему внимание внутреннее. Этот человек для вас что-то потрясающее. Если это новые отношения, он вас очень впечатлил или она. Если это отношения уже со стажем, карта показывает внезапно вспыхнувший интерес. Может, новость какая-то, разговор, да. Ну вот, может, комплимент сказал, или что-то сделал приятное, или вы что-то о нем поняли. Ну, вот сейчас у вас прям вот впечатление идет. И говорю, вот страсть, прям увлеченность такая. Хочется с ним вот поговорить, что ли, так вот. Ну, пообщаться, в смысле, уделить внимание. С его стороны чувства. Луна. Человек не понимает своих чувств до конца. С одной стороны, его влечет к вам. Но с другой стороны всюду туман, он вам не доверяет совершенно. Ну, как будто бы чего-то о вас, может, и не знает, даже вот так. Ну и Луна, она такая карта, показывает, что у человека может быть к вам даже патологическая привязанность, но он не понимает, а что это, почему так происходит. Я вроде и не доверяю, я и не знаю человека до конца досконально. В тихом омуте вообще черти водятся. Вот он про вас так говорит, что в тихом омуте черти водятся. Или я не ожидал того и вот этого, или не ожидала. Но при этом и уйти не могу, и оторваться вот от этого всего не могу, и отпустить не могу. Внутренне, да? То есть и в душе отпустить не могу. Но по Луне на чувство человека может влиять черная магия. Поэтому давайте смотреть, а какая между вами связь. Суд – это очень сильная кармическая связь. Очень сильная. Это судьба. Эти отношения – судьба. Человек это чувствует, что это судьба. Эта судьба неумолима. Как сказать, невозможно ее повернуть вперед. Вперед. Вспять она не контролируется вами. Контролируют только высшие силы. Отношения могут быть в какой-то момент разорваны, потом восстановлены, возрождены вновь. Может, это уже было, что расставались, но возродили, да. Но в любом случае вы судьба друг друга. Вы предназначены друг другу, чтобы исполнить высшую миссию душ на земле. Вот так.
Но по суду отношения могут быть с очень сильными испытаниями, разрывами, мучениями. Но это для чего-то все. Какое будущее отношений? Ну, двойка жезлов. Человек может строить планы на будущее вместе с вами, делать свой выбор в вашу пользу. Рыцарь Пентаклей. Отношения будут развиваться довольно медленно. Могут быть какие-то, еще раз повторю, перерывы, паузы, но при этом все равно отношения пойдут куда-то далеко. Вот как говорят, медленно, но верно, да? Поэтому, судя по картам, спешить-то вам точно некуда. Подходите к отношениям основательно. Смотрите, какие там уроки в этих отношениях нужно проходить. Проходите, усваивайте уроки. Весь опыт должен быть вами усвоен. Самый главный урок любой ошибки должен быть усвоен и не повторен ни разу. Да? Вот не повторена эта ошибка ни разу. Вот в этом суть того, что нас высшие силы как-то типа наказывают. На самом деле не наказывают, мы сами себя наказываем. То есть мы совершаем действия, а потом бывают от них последствия. То есть как можно судить, что тебя наказали высшие силы, если ты сам человека обидел, допустим, да, а он тебе за это по башке надавал? Почему тут высшие силы? Вот люди почему-то думают, что их высшие силы какие-то, да, наказывают, а на самом деле мы все друг друга наказываем за свои же собственные проступки. Почему-то мы у себя часто не видим бревна в глазу. Понимаете? В этом проблема. И, соответственно, тут очень хорошо это все видно, что вам нужно научиться усваивать урок. Вот вы сказали человеку плохое слово там, да? Ах ты, такой, сякой. Он обиделся. Почему тут высшие силы? Ты же сказала или сказал гадость человеку. Он обиделся. Какие высшие силы тебя наказали? То, что он молчит с тобой. Ты себя сама и наказала или сам. Что нужно сделать? Больше никогда не сказать ни ему, ни кому-то другому плохого слова. Урок усвоен. Правда? Правда. Вот и все. И вот так вот учитесь в этих отношениях. Но тут видно, что вы еще очень долгое время можете быть вместе. Ну, вот такой ответ по второй позиции. Идем дальше. Третья позиция. Флюорит. 1000 трещин в одной пирамиде. Итак, первая карта. Ваши чувства к этому человеку. Тройка пентаклей. Ну, хорошая карта. Она показывает серьезное отношение к человеку, любовь, восхищение этим человеком, желание с ним сделать что-то вместе, работать в команде, быть на одной волне, создать семью, серьезные отношения или их продолжить, чтобы вместе строить, да, вместе строить вашу судьбу, жизнь, там, дом, заботиться о близких. То есть создать вот такой вот семейный подряд, да. Вот ваши чувства, ваши мысли в одной карте видны все, что вы прям настроены на человека. А какие у него чувства к вам? 8 кубков. А вот здесь человек ищет свое счастье и пытается его сейчас в жизни найти. И да, у него есть к вам чувства, или, по крайней мере, были. Но сейчас он в состоянии в таком, когда вот он ищет что-то. Не в вас, не с вами, да, а вообще в жизни. Хочет именно обрести свое какое-то предназначение, призвание. И в каком-то плане он на вас не совсем обращает много внимания, да. Он может находиться даже в пути, в дороге, или даже звать дорогу вас, но он сосредоточен, этот человек или она, на том, чтобы обрести что-то в своей жизни, что очень важно для него, для нее, и реализовать себя. Потому что у этого человека что-то вот с реализацией, с самореализацией не получается до конца. Хорошо, давайте посмотрим, а какая у вас связь. Рыцарь мечей. А вот эта связь, как сказать, очень агрессивная. То есть люди здесь друг к другу на сегодняшний день настроены именно агрессивно, порывисто, рвущая все связь такая, ломающая. Рыцарь мечей, он несется во весь опор,
и ломает все на своем пути, крушит. Почему? Потому что он недоволен, он возмущен, он сделал выводы. Вы относитесь серьезно к человеку. Он сейчас ищет там себя, свое предназначение. Но тип связи очень жесткий. Темным тоже не назовешь, да? Но именно слово агрессивный тип связи. Когда люди могут друг друга карать, наказывать, отрываться друг на друге, быть жестокими друг к другу. Понимаете? Это не из-за того, что кто-то порчу навел. Это просто вот момент, когда люди отрываются друг на друге за свое прошлое, за свои прошлые травмы от других людей. Наказывают друг друга. Вот будущие отношения, 7 жезлов, ссоры могут быть, конфликты из-за какой-то женщины, королевы пентаклей. Вот. И 4 мечей показывает, что отношения могут в какой-то момент прекратиться. Понимаете? И человек уедет. 6 мечей. Вот понимаете, в чем дело? Карты здесь показывают, что это страстные отношения могут быть, да? Но в то же время люди не жалеют совершенно друг друга. Что нужно сделать, чтобы изменить тип отношений? Туз кубков. Выражать очень много любви и позитивных эмоций. Этот человек, которого вы загадали, очень любит эмоции. Вот, а принцесса мечей показывает то, что вы не можете сейчас доверять этому человеку. Не можете. Физически это нереально доверять такому человеку. И пока нет доверия, нет ничего. Вам не надо вступать с ним даже в продолжение взаимоотношений, потому что все ваши конфликты будут из-за этого самого недоверия. Хотя вы серьезно настроены на человека. Конфликты из-за недоверия можно убрать только с помощью того, что вы пока не в этих отношениях. И человек вам, получается, не обязан. Сначала ему нужно разобраться в себе. Но вы можете выразить к нему чувства, выразить свою любовь, доброту, благодарность, признательность. И этот человек в какой-то момент повернется к вам лицом, и тип связи будет взаимный обмен энергиями, да, добрый тип связи, продуктивность, вот, созидание. Но пока разрушение. Пока разрушение. Пока еще не готовы вы оба выстраивать действительно те отношения, которые вы именно хотите от этого человека. Вот. То есть нужно время, нужно, чтобы человек понял, что это вы вот ему даете все эти эмоции, которых он очень хочет, и заслужил бы ваше доверие. Ну, вот такой ответ по 3-й позиции. Всем спасибо за внимание. Жду, что вы продолжите смотреть мой канал. Ставьте лайк этому видео, подписывайтесь. Всем пока и до новых встреч!